Львы, приветствую вас на моем канале. Хотела сказать вам спасибо, что смотрите гороскопы, оставляете комментарии. Мне очень приятно. Подписывайтесь на канал, чтобы не пропустить прогнозы на каждый месяц и важные астрологические события. Это ваш гороскоп на апрель 2025 года. Апрель принесет вам динамичные перемены, важные решения и возможности для роста. В этом месяце акцент сменится на карьеру, финансы и личные амбиции. Звезды подталкивают вас к смелым шагам, новым начинаниям и пересмотру своих целей. Этот период благоприятен для переговоров, заключения сделок и укрепления авторитета, но потребуется выдержка и стратегическое мышление. Возможно, неожиданные предложения, которые откроют новые перспективы, но важно не торопиться и все тщательно анализировать. В личной жизни месяц может принести либо усиление связей, либо необходимость пересмотреть отношения. Многое будет зависеть от готовности идти на компромиссы. Конец апреля подарит ясность в вопросах, которые долгое время оставались неопределенными, а также шанс укрепить свое финансовое положение. Давайте подробно по датам рассмотрим, что вас ждет в апреле. До 7 апреля продолжается влияние ретроградного Меркурия, который движется по вашему 8-му дому. 8-й дом – это сектор, связанный с финансами, кредитами, инвестициями, наследством, налогами, а также глубинными трансформациями, психологией и тайными аспектами жизни. Этот период до 7 апреля может принести задержки в выплатах, сложности в получении денег, пересмотр финансовых договоренностей или обязательств. Если вы ждете одобрения кредита, оно может затянуться или условия соглашения потребуют пересмотра. Возможно, вам придется вернуться к старым вопросам, связанным с налогами, страхованием, алиментами или дележом имущества. На эмоциональном уровне этот период может заставить вас пересматривать отношения с близкими, особенно если в них присутствует тема доверия, зависимости или эмоциональной манипуляции. Вы можете осознать, какие привязанности мешают вам двигаться вперед и начать процесс их освобождения. Ретроградный Меркурий часто приносит возвращение неразрешенных ситуаций, поэтому не удивляйтесь, если появятся люди из прошлого, с которыми вам нужно окончательно прояснить отношения. 3 апреля Венера соединяется с северным кармическим узлом в вашем 9-м доме. 9-й дом – это сектор мировоззрения, дальних поездок, образования, духовного роста и юридических вопросов. Это важное событие, которое может принести судьбоносные знакомства, новые проекты, значимые осознания. Возможно, в этот день вы получите предложения, связанные с работой за границей, учебой, переездом или сотрудничеством с иностранцами. Если вы давно думали о том, чтобы расширить горизонты, записаться на курсы, начать изучать новый язык или развивать международные связи, этот день может принести вам знаковый шанс. В любовной сфере это соединение может означать встречу с человеком, который поможет вам взглянуть на мир по-новому, а для некоторых львов роман с иностранцем или партнером, который вдохновит вас на перемены. Это также благоприятное время для заключения контрактов, подписания юридических документов и работы над масштабными проектами. 5 апреля Марс формирует гармоничный аспект с Сатурном, активируя ваш 7-й дом партнерства и 9-й дом дальних перспектив. Это день, когда вы можете заключить долгосрочное соглашение, укрепить деловые связи, определить стратегию совместного роста с партнером. Если у вас есть серьезные отношения, этот день поможет вам обсудить планы на будущее и выстроить структуру союза. Если отношения проходили проверку, этот аспект поможет вам осознать, насколько они крепки. Если ваша работа связана с переговорами, командировками и юридическими вопросами, этот день принесет вам продуктивные результаты. Возможно, вы найдете человека, который поможет вам в профессиональном развитии, получите деловое предложение или поймете, в каком направлении вам двигаться дальше. 7 апреля Венера соединяется с Сатурном в вашем 9-м доме, создавая серьезные размышления о будущем, вашей роли в мире, образовании, карьере и личной философии. Это день, когда вы можете столкнуться с реальностью в том, что касается ваших амбиций, жизненных ценностей и духовных ориентиров. Возможно, вам предстоит принять важное решение, связанное с учебой, поездкой, официальными документами. В любовной сфере этот день может принести осознание, насколько ваш партнер разделяет ваши взгляды и цели. Если вы состоите в отношениях на расстоянии или у вас есть разница в культуре, возрасте, убеждениях, этот день может заставить вас задуматься, насколько это препятствие для вашего союза. Возможно, кто-то из вас примет решение сделать отношения более серьезными, узаконить союз или наоборот осознает, что пути расходятся. На профессиональном уровне этот день, когда важно четко следовать своим целям, не отвлекаться на иллюзии и работать над своим развитием. Этот аспект помогает укрепить позиции, добиваться результатов через терпение, дисциплину и долгосрочное планирование. В этот же день, 7 апреля, Меркурий развернется в прямое движение в знаке Овна, что для вас, львы, произойдет в 9-м доме. Это означает завершение периода задержек, путаницы в вопросах, связанных с обучением, путешествиями, юридическими делами, международными контактами и расширением кругозора.
Меркурий управляет информацией, коммуникациями, документами, образованием и поездками. В период его ретроградности до 7 апреля могли возникать задержки с оформлением виз, заграничными поездками, поступлением в учебные заведения и юридическими вопросами. Возможно, приходилось пересматривать планы, возвращаться к старым знаниям или откладывать важные решения. С 7 апреля ситуация начинает проясняться. Если ранее возникали трудности с обучением, экзаменами, подачей документов, оформлением поездок или юридическими вопросами, теперь процессы начинают двигаться быстрее. Можно подписывать важные документы, сдавать экзамены, начинать обучение, оформлять визы и планировать путешествия. Также 9-й дом отвечает за мировоззрение, философию и взгляды на жизнь. В этот период могут прийти новые идеи, интерес к обучению, чтению, изучению иностранных языков, духовным или философским темам. Возможно, появится желание сменить обстановку, поехать за границу или взаимодействовать с иностранными партнерами. Если в последние недели были разногласия с людьми издалека, трудности в переговорах или юридические споры, после 7 апреля можно ожидать разрешения этих вопросов. Все, что было неясным, теперь становится логичным и понятным. Важно использовать это время для принятия решений, так как после выхода Меркурия из ретроградности способствует быстрому развитию событий, и все, что откладывалось, начинает реализовываться. 13 апреля происходит полнолуние в Весах, активируя ваш 3-й дом, сектор общения, информации, поездок, документов, обучения. Это кульминационный момент, когда может принести завершение важного этапа, связанного с переговорами, договоренностями, подписанием бумаг, общением с родственниками. Возможно, вы получите важные известия, связанные с работой, бизнесом или личной жизнью. Если вы учитесь или ведете интеллектуальную деятельность, в этот день может завершаться проект, сессия, экзамен или важное собеседование. Также это день, когда могут происходить важные обсуждения, связанные с семейными вопросами, покупкой недвижимости и оформлением документов. Если у вас были нерешенные конфликты с братьями, сестрами, соседями, коллегами, это полнолуние может поставить точку в этих ситуациях. Будьте внимательны к информации, которая приходит в этот день. Она может пролить свет на то, что было скрыто ранее. В этот же день, 13 апреля, Венера разворачивается в прямое движение в знаке Рыб, активируя у вас 8-й дом, сферу финансов, совместных ресурсов, глубинных эмоциональных связей, трансформаций, психологических процессов, налогов и интимной жизни. Этот день станет важной точкой перехода, когда вы сможете разобраться с финансовыми вопросами, завершить сложные эмоциональные переживания и обрести ясность в отношениях, где присутствует зависимость или общий бюджет. В последние несколько недель, пока Венера была ретроградной, у вас могли возникать сложности в финансовых вопросах, задержки в выплатах, недопонимания в партнерских вложениях, вопросы, связанные с налогами, кредитами, наследством, алиментами или бизнес-обязательствами. Возможно, у вас появилось ощущение, что деньги задерживаются, проекты не приносят желаемой прибыли, а партнер по бизнесу или браку ведет себя непредсказуемо в плане финансов. Если у вас были совместные денежные вопросы, связанные с разделом имущества, наследством или инвестициями, возможно, ситуация была неясной и вы не могли понять, как действовать дальше. Теперь, когда Венера разворачивается в прямое движение, финансовая ситуация начнет проясняться, а деньги, которые были задержаны, могут начать поступать. Вы можете получить важные известия, связанные с кредитами, выплатами, возвратом долгов, страховыми компенсациями. Если вы обсуждали с партнером совместные вложения, теперь можно прийти к более понятным и выгодным решениям. Разворот Венеры также касается глубоких эмоциональных связей и трансформации личности. 8-й дом – это область, связанная с тайными процессами, психологией, энергией и интимными отношениями. Если в последние недели у вас были ощущения эмоционального напряжения, сомнения в верности партнера, ревность или чувство зависимости, то теперь вы можете разобраться в своих истинных желаниях, понять, стоит ли продолжать эти отношения или они больше не служат вашему росту. Для некоторых львов этот период станет моментом освобождения от старых эмоциональных привязанностей, болезненных воспоминаний и незакрытых гештальтов. Вы можете почувствовать, что готовы оставить в прошлом страхи, которые мешали вам идти вперед, избавиться от внутренней неуверенности и начать новый этап в жизни. Это также хорошее время для работы с психологом, духовными практиками и избавления от всего, что тянет вас назад. В любовной сфере этот аспект может означать восстановление глубокой эмоциональной связи с партнером, выход отношений на новый уровень доверия или наоборот осознание, что пора завершить союз, в котором больше нет взаимной отдачи. Если ваши отношения проходили испытания, сейчас станет понятно, стоит ли их сохранять или необходимо двигаться дальше. Финансово этот день может принести неожиданные бонусы, выплаты, подарки, вознаграждения или возможности улучшить свое материальное положение. Если вы ждете денег, связанных с инвестициями, семейными финансами, бизнесом, то после этого дня вы можете увидеть положительные сдвиги. Также подходит для глубоких разговоров, анализа
своей жизни, работы над внутренними страхами и преодоления эмоциональных блоков. Возможно, вы почувствуете, что вам стало легче смотреть в будущее, и вы готовы к серьезным решениям, которые раньше откладывали. 13 апреля – это день, когда финансовые и эмоциональные вопросы начинают проясняться, и вы чувствуете себя более уверенно в своей стабильности. Если последние недели у вас были внутренние сомнения, сейчас приходит понимание, куда двигаться дальше, какие финансовые решения принимать и как строить свою личную жизнь. 15 апреля – это день, когда энергия начинает приходить в баланс после разворота Венеры, и вы можете почувствовать легкость принятия решений, связанных с финансами, личной жизнью и эмоциональным состоянием. Возможно, вам поступят выгодные предложения, связанные с работой, деньгами, бизнесом, или вы осознаете, что пора делать шаг к новой главе своей жизни. 15 апреля Меркурий переходит в знак Овна, активируя ваш 9-й дом, который связан с обучением, путешествиями, международными связями, юридическими вопросами и духовными поисками. День может стать моментом, когда вы начнете осознавать, куда хотите двигаться дальше в плане саморазвития. Если в последние недели у вас были сомнения относительно дальнейшего пути, сейчас информация будет поступать быстрее, а решения даваться легче. Возможно, вы начнете обучение, запишитесь на курсы или найдете наставника, который поможет вам расширить кругозор. Если вы связаны с преподаванием, работой в сфере юриспруденции или блогинга, этот период откроет перед вами новые перспективы. Также могут возникнуть вопросы, связанные с документами, заграничными поездками, оформлением виз и долгосрочным планированием, связанным с переездом или работой с иностранными компаниями. 17 апреля Марс входит в ваш знак Льва, активируя 1-й дом, который отвечает за личность, физическую активность, самовыражение и энергетику. Это один из самых мощных моментов месяца, когда вы почувствуете прилив сил, решительности и желание брать инициативу в свои руки. Вы можете почувствовать, что больше не готовы мириться с тем, что вас ограничивает, будь то работа, отношения или собственные страхи. Марс дает смелость, драйв и настойчивость, но он также может сделать вас более вспыльчивыми, особенно если кто-то не разделяет вашего энтузиазма. В этот день стоит быть осторожнее в спорах, так как Марс в 1-м доме делает вас резкими и нетерпеливыми. Это хороший период для того, чтобы начать физические тренировки, менять имидж и отстаивать свои интересы, проявлять себя в лидерских позициях. 19 апреля Марс формирует гармоничный аспект с Нептуном, который находится в вашем 8-м доме. Это день, когда ваша внутренняя энергия соединяется с интуицией, а ваши действия могут быть вдохновлены чем-то большим, чем просто желание добиться успеха. Вы можете почувствовать, что вас тянет к духовным практикам, медитациям, изучению психологических или эзотерических тем. Этот аспект также может принести финансовые возможности, связанные с совместными проектами, инвестициями или партнерством. Если у вас есть идеи, которые требуют поддержки со стороны других людей, этот день поможет вам найти правильных союзников. Это также хороший момент для внутренних трансформаций, осознания скрытых страхов, работы с подсознанием. 21 апреля Марс образует напряженный аспект с Солнцем, создавая день, когда вам придется столкнуться с вызовами, связанными с вашими положением в обществе, амбициями и личными целями. Возможно, вы почувствуете, что кто-то ставит перед вами препятствия, не дает вам двигаться вперед или подвергает сомнению ваши идеи. Это может быть конфликт с начальством, конкурентами или даже с самим собой, когда вы понимаете, что нужно больше усилий для достижения желаемого. В этот день важно не действовать на эмоциях, а сохранять хладнокровие и стратегическое мышление. Если кто-то пытается вас провоцировать, не вступайте в ненужные споры. Лучше направьте свою энергию в конструктивное русло, займитесь спортом, работой или проектами, где вам важно показать свои лидерские качества. 22 апреля Солнце формирует оппозицию к Лилит, что поднимает вопросы скрытых страхов, манипуляций и внутренних противоречий. Лилит — это символ теневой стороны личности, а оппозиция с Солнцем может означать, что вы столкнетесь с ситуацией, где придется выбирать между тем, что кажется правильным, и тем, что на самом деле управляет вами и на подсознательном уровне. Эта оппозиция происходит между 10 и 4 домами, а значит затронет темы карьеры, общественного статуса и одновременно семьи и внутреннего мира. Может возникнуть конфликт между желанием продвигаться вперед в карьере и обязанностями перед родными, ощущение, что что-то из прошлого тянет вас назад. Вы можете осознать, что кто-то манипулирует вами, возможно, начальство, коллеги или даже родственники. Всплывут внутренние страхи, связанные с карьерой. Стоит ли вам идти в новое направление или держаться за старое? Возможно, вы поймете, что сами ведете себя неосознанно и действуете под влиянием эмоций, а не логики. Это день, когда можно обнаружить что-то важное о себе, но он также может принести конфликты, особенно если вы пытаетесь игнорировать внутренние противоречия. Если возникают неприятные ситуации, это не просто
просто так. Вселенная показывает вам, на что стоит обратить внимание. 23 апреля Солнце образует квадрат с Плутоном, что создает день трансформации, но через кризис. Плутон — это планета власти, глубинных перемен, разрушения и возрождения, а Солнце — это ваша воля и ваша личность. Этот аспект затрагивает 8 и 5 дома, поднимая темы финансов, ресурсов, личных границ, интимных отношений, самовыражения и уверенности в себе. Этот день может принести ситуации, когда придется отпустить что-то старое, чтобы двигаться вперед. Это может касаться работы, отношений и финансов. Если в жизни есть ситуация, которая требует радикального решения, сейчас она выйдет на поверхность. Будьте готовы к сильным эмоциям, но не сопротивляйтесь. Этот кризис необходим для роста. Возможно, придется закрыть старые финансовые обязательства, понять, где вы зависите от других людей или пересмотреть свои страхи перед переменами. 27 апреля Луна в Водолее создает напряженный аспект с Ураном, что может привести к неожиданным изменениям, особенно в сфере работы и здоровья, так как задействован ваш 6-й дом. Возможно, внезапное изменение графика, форс-мажорные обстоятельства или ощущение, что что-то выходит из-под контроля. 6-й дом — это также все, что связано с бытом. Важно быть гибкими и адаптироваться к ситуации, а не сопротивляться. Этот день также может принести осознание того, что вы слишком долго держались за привычный порядок вещей, который больше не работает. Если есть усталость, перенапряжение, лучше взять паузу и пересмотреть свой режим дня. В отношениях с коллегами могут возникнуть спонтанные обсуждения, неожиданные предложения или перемены в коллективе. 29 апреля Венера соединяется с Ураном в вашем 10-м доме, что может принести неожиданные новости в карьере. Это день, когда вы можете получить предложение, которое полностью изменит ваши планы, или осознаете, что хотите двигаться в совершенно другом направлении. Возможно, нестандартные решения, которые потребуют смелости и готовности рискнуть. Если давно вы хотели изменить что-то в работе, этот день может дать вам толчок к переменам. Также могут возникнуть вопросы, связанные с репутацией, отношениями с руководством или публичной деятельностью. 30 апреля Луна соединяется с Нептуном в 12-м доме, создавая день повышенной интуиции, осознаний и завершения важного этапа. Это время, когда важно прислушаться к внутренним ощущениям, а не только к логике. Возможно, вы поймете, что что-то в жизни пришло к концу и пора это отпустить. Этот день может быть связан с завершением долгих процессов, расставанием с прошлым, глубинными эмоциональными трансформациями. Не торопите себя, если захотите побыть наедине с собой, осмыслить происходящее. Это отличный день для духовных практик, отдыха, работы с подсознанием и планирования будущего. Апрель 2025 года станет для вас, львы, месяцем мощных трансформаций, новых возможностей, активного движения вперед. Этот период потребует от вас решительности, смелости, готовности к переменам. Главное не бояться действовать, быть открытыми к новым возможностям и не сопротивляться изменениям, которые приведут вас к успеху. Пусть этот апрель принесет вам ясность, энергию и новые перспективы. Не бойтесь действовать, но делайте это мудро и разумно. Подписывайтесь на канал, оставляйте комментарии и делитесь, как у вас проигрываются эти события в апреле. Если по знаку Солнца, по гороскопу у вас не проигрываются события, обязательно посмотрите в вашей натальной карте, где у вас находится асцендент и Луна. Иногда они могут проигрываться даже больше, чем знак Солнца. Если вы не знаете, где находится ваш асцендент или Луна, пишите в комментариях, и я вам помогу, рассчитаю и подскажу вам, чтобы вы смотрели прогнозы правильно. Лично у меня на 70% все проигрывается именно по асценденту, по Солнцу реже. Самые важные глобальные события все у меня происходят по асценденту. Спасибо вам большое за просмотр, львы. Подписывайтесь, ставьте лайки и пишите комментарии.